Всем привет! Здесь у нас Kia Ceed 1.6 бензиновый двигатель 2007 года. Скрипит ремень привода генератора и всего остального навесного оборудования. Сейчас послушаем. Ничего сейчас не включено. В общем, надо найти и устранить причину. Средством для ремня уже пользовался. Причина не уходит, скрип исчезает на несколько минут и потом появляется. Причем скрипит и на горячую, и на холодную. То есть двигатель прогретый и холодный, скрип примерно одинаковый. В нагрузку попробовался включить только что нагрузку на генератор, то есть дальний свет фар, кондиционер, все что можно включено. Нагрузка, звук скрипа особо не изменяется, по-прежнему остается. Вот, надо теперь по очереди посмотреть, что это у нас здесь. Генератор, водяной насос, прижимной ролик, ну и привод от шкива коленвала идет. Всего 3 навесных у нас, да, здесь. Кондиционер. Так, значит, ремень снял. Вот как он выглядит сейчас. Ну, еще не совсем убитый. Здесь шкивы. Значит, еще раз проверяю ролик. Натяжной. Вращается легко. Люфта почти нету. Шума никакого не издает. Это у нас коленвал. Шкив коленвала. Это насос водяной. Помпа. Тоже как бы шума особого и не слышно. Ну и муфта кондиционера. Вроде легко вращается. Легкий люфток есть. Вращается бесшумно. И на генераторе, на шкиве генератора, сам генератор издает какой-то легкий шелест. Возможно, это и нормально. Никаких люфтов не могу почувствовать. Шатаю вместе с машиной, ничего не получается. Легкий шелест на генераторе. Ну что, поставим ремень на место. Теперь убедились, что никаких таких нету явных причин. И попробуем просто подтянуть генератор больше. Ремень генератора больше. Подтянул ремень, то есть поставил на место, подтянул на 2 оборота. Здесь получается у меня метка стоит. От того, что было, вернул на натяжку предыдущую. Еще 2 оборота добавил. Сейчас заведу, проверю. Она продолжает скрипеть. Я думаю, еще больше подтянуть, что ли, попробовать на месте прямо.
В общем, вроде перестал. Посмотрит, надолго ли. Возможно, надо просто поменять ремень. Ну и еще подозрение на генератор подшипника. Сейчас поработает, посмотрю, надолго ли его хватит. Ну, пока не скрипит, на дальнейшее посмотрим. Из внешних факторов у нас что получается? Температура упала до плюс 10 и дождь, влажность высокая, он начал скрипеть. А так вот так. В дальнейшем, возможно, придется поменять этот ремень. А может быть еще этот поход. Итак, ремень генератора после подтяжки и распыления средства для ремня. Машина прошла более 500 километров. Шум прекратился. Сейчас посмотрим еще раз. В общем, удалось избавиться от этого свиста подтяжкой генератора и распылением этого средства для ремня. Дальше будет маленькая вставка с контрастом звука до и после. Всех благодарю за просмотр и удачи на дороге.